На ЖД-вокзале в Нижнем Бестяхе Мегино-Кангаласского района прошли контртеррористические учения Федеральной службы безопасности. В операции участвовали и оперативные структуры республики. Репортаж Виталия Абрамова. Согласно замыслу учений, ранним утром в здание железнодорожного вокзала ворвались 5 неизвестных, которые открыли огонь по сотрудникам полиции и захватили оружейную комнату. При захвате один из нападающих бросил гранату. В результате взрыва осколочные ранения получили около 12 человек. 2 человека погибли. В настоящее время с ними ведут переговоры, а также будут проводиться мероприятия по их задержанию. Кроме того, в результате террористического акта была подорвана 1000-кубовая емкость с дизельным топливом. Возникла угроза дальнейшего распространения огня. По отработанной схеме оповещения на место происшествия незамедлительно прибыли подразделения силовых структур и служб быстрого реагирования. Основная нагрузка легла на Мегино-Кангаласский гарнизон пожарной охраны. Район аварийного розлива нефти оперативно локализовали, и в дальнейшем к работе приступили силы радиационно-химической защиты. Решением оперативного штаба территория Мегино-Кангаласского района была объявлена зоной контртеррористической операции. Руководил штабом начальник управления ФСБ по Якутии Александр Барышев. Каждая емкость проектируется таким образом, что имеет углубление специальное на случай разлива. Переговоры с террористами, взявших заложников и забаррикадировавшихся в одном из вагонов, ни к чему не пришли. И руководство операции приняло решение о переходе к силовой фазе. В ходе штурма в вагоне возник пожар. Подоспевшие вовремя пожарные успешно его ликвидировали. А спецназ нейтрализовал террористов и освободил всех заложников. Считаю, что все функциональные подгруппы это радиационно-химической защиты и группы ликвидаторов аварийных разливов нефти свои цели и задачи выполнили на 100%. Учения проводились для проверки практической готовности оперативного штаба к действиям в условиях кризисной ситуации. Результаты учений подтвердили оперативность и эффективность действий ведомств, которые были задействованы в ходе проведения операций на объектах железнодорожного транспорта. В итоге тактика специального учения по плану контртеррористической операции «Сигнал Нижний Бестях» на объекте железнодорожного транспорта оценены положительно. Виталий Абрамов, НВК «Саха», Якутск.